Красота! Едем за пчелками на распродажу Это Тоже хорошая Не червона взяла. А телефон червона. есть у него? Ну, mm тоже -hmm. mm -hmm. все рамки обсыживают. Ага, хорошо. Доброе Добрый, Добрый. Ага. В принципе, тоже. А ага. еще, раз скажите мне, это... Вот, сбоку, вот это сбоку сай стороны. Старый для тком Николы. Вот. Так. Видишь? Видите, Богатый, он сидит на всех рамках. Ага. Ну и все хорошо. Все. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь рамок чует. А так вообще на продажу еще богатые? А, там хаты, по а я Считай, что уже все. Распродажа закончилась. Забрал я две семьи, два волока. Спасибо, Пашка. Побачим, как они будут жить. Сделаем такие прилетные, по ним был. И будем выпускать. Так, тут вот быстрее, что у нас открывается. Да, дорога вчера у нас была жесть дело. Ну, теперь будут на новом месте жить. Итак, вчерашние булыки куплены. В распродаже так званые уже на убете. Красота. Ну, сейчас надо глянуть, что внутри. вчера мы дивились только сверху, а вот что скучно ви Ух, пахнутинья. Так, что тут? Набряшки или вода? 6 есть шесть есть 6 есть так бачу яйцо есть яйца Ух, красота! Так, матку пополам бачу. Тут тоже прекрасно все. Засел классный. Раз, вот так. так, какие тут кормежки? это хорошо, а мамку я пока не помочу. Если есть яйца, то она должна быть. Рамки стояла хорошо. Уже транспортировка. Я думаю, не задавила. Но она с такого же было улыка. Мало того, что я у нас на 8 рамок. Ты с чистым дном. Будем пробовать. О, бачу мамку. Ну, все воно. Усе ну, вон, красавец. Интересно, что за порода? По а породы у чувака 2. Пашки. Бак фастикарника. Я, конечно, мечтал про карнику. По описанию она сама миролюбила. Но я взяла, я и успела. И после нас сразу в очередь выстроила. Еще два человека приехала. Хорошо расхватала мне волоки. А, конечно, за такую цену чем бы ему взять. спасибо. Будем пользоваться. Пробовать. Пробовать. маточник его не было. Угу. Ты куда ты летишь? Ой, куда шла? хорош, мы дорог. Как вот, качай. всего лишнего, прошлый те семья сильнейшая. Тут побольше было чепчелок. джилюк джилюк Да, вчера вас потрясло добро. Дорого, конечно, там жить, Я сочувствую местным жителям. Булки не забирали. Скажем так, в Тетиевском районе Ленинской области. Все уже не такая рыжая. Ты додилась. Да. Да, да, все уже темно обычно. Ну, с желтым маркером, видимо, было. Желтый кантик остался. Ребята, и куда ты делась? Ничего, ладно, есть. Хорошо. Точніки я не бачу, це саме ще заговне. Із тих, хто не в курсі. У кого була розпродажа, це блогер Пашка... О, ну точнічок. Блогер Пашка один на каналі Ютубі. Мин выехал и решил распродать пасеку. Молодец чувак, получилось всё равно. Забил три тысячи гривен однажды жила семья. Вот ну, вся коробка вместе с Вуликом. На нынешний час я сами должны знать. Чулаки самодельные, ну классные. Взял я два улыка и один корпус родственнику из семьи. Будем разделять, переводить в друга.

Тыш, конечно, оригинально. Так. Что такое с ним сделали? пока. Что вы скажете? у вас. Шина пивода хватит. сижу жиж. телефон ты не покусишь точно Пусть шашлыки у него. Кто их добрый. Уже эти 13 квитни. Руи уже начинают летать.